Всем привет-привет, меня зовут Татьяна, и я приветствую вас на своем канале о вязании. Сегодня снова понедельник, и мы все здесь снова для того, чтобы подвести итоги моей вязальной недели. И в последнее время еще немножечко книжной. Ну что, я небольшие кусочки, по-моему, 2 или 3 снимала на этой неделе. Давайте мы их посмотрим, а потом встретимся для того, чтобы все немножко обобщить. Всем привет, девчонки, сейчас раннее утро. Поэтому не обращайте внимания на мой внешний вид. У меня очень сильная аллергия. Аллергия отечного типа. Я только что приняла лекарство, и она еще не подействовала. Вот. В общем-то, для чего я подключаюсь? Подключаюсь для того, чтобы показать вам 2 готовые работы, одну наполовину готовую работу и даже одну покупочку. У нас стоит просто невероятная жара. Вчера было 36 градусов, позавчера тоже. Сегодня будет 37, завтра тоже 37, поэтому я не знаю, выживу ли я к концу недели. Ну ладно, давайте перейдем к делу быстренько. Во-первых, у меня наконец-то за долгое время довязалась игрушка. Я вам показывала детальки от этой игрушки, потому что начинала я ее вязать довольно давно. Сейчас я вам здесь вот вставлю фото мастер-класса, как должна выглядеть игрушка. Вот. И вот что у меня получилось. Ой, такая вот милая Котя. В отличие от мастер-класса, я ручки-ножки не пришивала, я их ввязала. Но это, в принципе, стандартно. Я практически всегда так делаю с любыми мастер-классами. Вот. Больше, в принципе, никаких изменений, кроме того, что еще плюс я вот эту вот белую оборочку сделала на воротничке. Здесь у меня должна быть пуговка, но я ее пока еще не пришила. Просто вот руки не дошли никак. Думаю, что займусь этим на выходных, потому что нужно найти пуговку еще, пришить ее. Но это, думаю, прям мелочи, потому во всем остальном работа полностью готова. Вот такой вот хвостик, ножки, ручки. И вот такая вот очень милая киса получилась. Если честно, то изначально я думала, что эта кошка будет гораздо больше. Почему-то по картинке мне казалось, что она должна быть большой. Примерно, может, вот такой вот. Когда вязала голову, в принципе, тоже она мне показалась довольно-таки большой. Но вот эти крошечные лапки, крошечный хвостик. Вот. Но все равно игрушка мне нравится, она забавная. Кроме того, это первая игрушка за довольно долгое время. Наконец-то я нашла в себе силы связать игрушку. И, собственно, вот. Это первая готовая работа. Но это не все. У меня есть еще одна готовая работа. И это у меня кофейные носочки. Первый носок вы видели у меня в прошлом видео. Это вот такой вот носочек. Вот он. И вчера я связала еще один. Вот такой вот носочек. Вот такие они у меня получились. Они не идентичные, потому что во втором носке, в общем, вот это вот коричневое место в носке я провязала на 2 или 3 ряда больше, чем здесь. Но это, в принципе, незаметно, вот так чисто визуально. Заметно только, когда прям вот складываешь их, и вот здесь вот, да, вот так вот видно. Но я думаю, что это не принципиально. Носки в любом случае будут кому-то из моих близких. И сейчас я их постираю, надену на блокатор и надеюсь, что они станут еще более симпатичными. Это я уже говорила, по-моему, в прошлом видео, что пряжа это подмосковная от Троицка, которая просто куплена в фикс-прайсе. Несколько симпатичных цветов я увидела, купила. Вот этот вот коричневый цвет называется фрез. Это просто белый, он так и называется белый, хотя по факту это не совсем белый, это молочный цвет. А вот это вот коричневый цвет, это Wool Time. У меня были остатки от моего джемпера. Вот такой вот моточек. И, собственно говоря, кофейные зернышки я вязала именно и им. По остаточкам у меня осталось от 2 мотков подмосковные вот такие. Думаю, что здесь хватит еще на пару носков. Изначально я вообще вот это вот все затеяла с вот таким мыском, который лично по моей задумке имитирует пенку капучино. Я вообще задумала, потому что мне показалось, что вот этого мотка мне не хватит на 2 носка. Но сейчас я вижу, что, скорее всего, мне бы хватило.
Но все равно я довольна результатом, мне нравится, как получилось. И возможно, что во вторых носочках подобного типа я, возможно, буду вязать точно такие же, только в зеркальном отражении. То есть вот здесь у меня будет коричневый цвет, а вот здесь вот белый. Ну и кофейные зернышки, я думаю, что у меня здесь на 2 носочка еще хватит. Вот. Это вторая готовая работа. И сейчас я вам покажу еще один носочек, начало которого я вам показывала тоже в прошлом видео. Это вот такой вот носок. Его я тоже вчера довязала. По мастер-классу, по-моему, Рагнар называется. Но, опять же, я использовала только рисунок. Потому что у меня здесь другая пятка, другая стопа. Потому что в этом мастер-классе опять ненавидимая мной вот эта вот пятка. То ли подкова она называется, то ли бабушкины пятки. Ну, в общем, я терпеть ее не могу. В мастер-классе именно она, и я решила ее не использовать. Я решила использовать только узор из мастер-класса, а пятку, мысок, закрытие, все вывязывать по-своему. Ну, вот только вот это вот оставь. А сам узор мне очень нравится. Носок пока еще у меня на блокаторах не был, ну, потому что он один, обычно я не сушу по одному носку. И в расправленном виде, мне кажется, он будет прям очень красивый. Вот такой вот красивый узор, мужской. Цвет, потому что тоже такой достаточно мужской, мне кажется, у этой пряжи. Это, кстати, пряжа Solid, которую мне присылала Света. И вот связав один носок, я уже могу как бы такое небольшое свое заключение дать. Возможно, это зависит от цвета. Возможно, это, в принципе, характеристика этой пряжи. Мне эта пряжа в вязании не очень понравилась. То есть в мотке она довольно мягкая, довольно приятная, напоминает регию. Но на самом деле это нифига не регия. И даже не артисан. Потому что при вязании вот чисто тактильно, на ощупь, и потом в готовом полотне, мне кажется, что здесь гораздо больше акрила, чем заявлено. Оно довольно, если, не дай бог, у тебя чуть-чуть влажные руки, а сейчас такая жара, 37 градусов, что руки влажные, она дико скрипит на спицах. При том, что я вязала эти носочки на моих спицах Кати, на них ни одна другая пряжа не скрипела вообще. Даже бамбуком я вязала, ни одна пряжа на них, на спицах на этих не скрипела. И тоже я вязала там в такую же жару, там тоже за 30. Ничего подобного не было. А вот эта пряжа, она довольно сильно скрипит. Ну и плюс, когда свяжешь полотно... Сейчас, секунду. Прошу прощения, у меня будильник сработал. Так, в общем, когда свяжешь полотно, в нем самом заметно, что содержание акрила гораздо больше. Я не знаю. Возможно, меня обманывают мои субъективные чисто впечатления, субъективные мысли. Возможно, это на самом деле так, и производитель нас обманывает, потому что полотно получается акрилистое. Допустим, вот в этой вот подмосковной, хотя здесь 50% акрила на 50% шерсти, вот этот вот акрил чувствуется гораздо меньше, чем в этом носочке, в котором его должно быть в 2 раза меньше, 25%. Я не знаю, с чем это связано, возможно, с качеством этого самого акрила. Ничего не могу сказать, но вот в самом вязании, скорее всего, носиться будет нормально, потому что, ну, это шерстяной носок, вряд ли он будет на голую ножку носиться. И кроме того, ноги, в принципе, как бы не настолько чувствительны, как, например, шея или что-то тому подобное, поэтому я не думаю, что в ношении это будет вызывать какие-то проблемы. Это именно лично мне, лично моя вкусовщина, тактильно неприятно при вязании. Вот. Поэтому я очень рада, что мне Света прислала эту пряжу, потому что мне было интересно из нее повязать. Цвета очень красивые, но сама, скорее всего, я такую пряжу покупать не буду. Вот у меня как бы есть 2 моточка, вот этот Solid, еще у меня есть Forza, а по составу они, по-моему, одно и то же. Различается только способ окрашивания, либо вот один цвет юниколоровый, либо, как в случае Forza, там секционное украшение. Вот я эти 2 моточка извяжу, и, скорее всего, такую пряжу покупать никогда не буду, потому что, ну, мне тактильно не нравится именно в процессе вязания. Вот. Но сам носок получился очень классный, очень красивый. Еще раз вам покажу узор, какой получается. То есть смотрится эта пряжа шикарно.
очень красиво. Все вот эти вот недостатки заметны только тактильно. Вот. Это что у меня касается процессов. Я также еще совсем чуть-чуть продвигала свою хлопковую футболку. Но из-за того, что этот процесс довольно большой, он лежит на коленках, жарко даже от хлопка, лежащего на коленках, поэтому я ее очень мало продвигала. И единственное, что мне осталось вам показать, это моя покупка. Ну, естественно, это покупка пряжи. И, собственно говоря, вот такую пряжу я купила. Здесь 4 моточка, я просто один достала, чтобы показать вам поближе. Это пряжа от Yarnart Linen Soft. Такая вот. Давайте посмотрим состав. Это у нас 30% льна, 36% вискозы, 34% хлопка. Вот. Цвет у меня 7403. Так, метраж. Давайте найдем метраж. Где он указан у нас? Так, 100 грамм, 272 метра. Вот такой вот моточек. Когда я заказывала, я думала, что он будет прям такой гораздо больше. Но на самом деле моточек вот такой вот маленький, небольшой. Но он 100 граммовый. У меня здесь 400 грамм. Указано, что на плечевое изделие нужно как раз таки 400 грамм, но я думаю, что здесь указывается на маленький размер, нифига не на мой. Поэтому вполне возможно, что мне не хватит одного или двух моточков, но я потом дозакажу. Ладно, это я посмотрела на Wildberries, этой пряжи довольно много, и ничего страшного не будет, если я потом подзакажу. Я себе эту пряжу заказала под конкретный проект. На канале, по-моему, Мурнитка. Даша, по-моему, зовут девушку, рассказывала о том, что она хочет себе из такой пряжи связать топ, брусника. И, в общем, я почему-то мне это в голову запало, и я решила тоже себе подобного типа топ связать из этой же пряжи. Но только, естественно, расцветка другая, поэтому я приобрела такую вот пряжу. И потом, возможно, когда я завершу свои огромные проекты скажите, я скажу, с каймой, с свитером, с футболкой хлопковой, скорее всего, я вот после этого буду взять вот этот самый топ. Пока не знаю, когда это будет, потому что кайма моя вообще пока не продвигается. У меня закончилась полностью пряжа. Я заказала на Wildberries 4 мотка. У меня моя кайма, если вы не знаете, вяжется из пехорки ажурной белого цвета. В общем, я заказала. Мне вместо 4 моточков, необходимых мне пехорки ажурной, пришла пехорка белое кружево. Эта пряжа в 2 раза тоньше, чем та, которая мне нужна. Поэтому мне там пришлось сделать отказ и перезаказать по новой. Только на Wildberries я не нашла. Почему-то заказалась на Озоне и теперь жду. Она мне должна прийти только еще 9 числа. Сегодня, по-моему, если я не ошибаюсь, 5. У меня всю неделю кайма, соответственно, не продвигается, не вяжется, просто потому что нет на нее пряжи. И вот поэтому я пока такие вот маленькие проектики завершаю. Как только у меня придет вот моя пряжа на кайму, я скорее всего, всю следующую неделю я вот посвящу ее довязыванию, потому что, ну, по факту там осталась одна сторона и 2 закругления. Я очень сильно надеюсь, что хотя бы большую часть этого я сделаю на следующей неделе, как только мне придет моя пряжа. И, наконец, смогу вернуться к моим другим проектам, потому что, ну, кайма, там очень много, очень тонкой работы, она отнимает довольно много времени, его не остается просто ни на какие другие проекты. Вот, ну, в общем-то, пока на данный момент это все. Жара у нас стоит невероятная. Так что я очень мало вяжу. Ну, как, относительно мало. И, собственно говоря, начиная с понедельника до сегодня у меня связано только вот. Как бы, ну, вообще ни о чем. Обычно я вяжу гораздо быстрее, но в такую жару это просто невозможно. Снимать лично для меня тоже тяжело, потому что по утрам я выгляжу вот так и чувствую себя, поверьте мне, соответственно. У меня не дышит нос, у меня все отекшее. Спасибо аллергии.
Вот. А по вечерам просто после 30-градусной жары в помещении без кондиционера, где ты работаешь, ты приходишь домой с единственным желанием упасть. Все, ты не хочешь ни вязать, ни снимать, ничего не хочется. Хочется прохлады, хочется дождя, хочется грозы. Я не знаю, как я проживу еще. Нам показывают, что до снижения какого-то температуры еще 2 дня. Сегодня и завтра оба дня у меня рабочие. В помещении без кондиционера. И я не знаю, как я переживу эти 2 дня. У меня уже усталость от самого факта, что я осознаю, что сегодня будет жара. И это просто ужасно, честно, девчонки. Ладно, все, я не буду вам жаловаться. Я думаю, что на данный момент в большинстве регионов России такая ерунда с погодой происходит. Вот, так что, ладно, девчонки, мне нужно потихоньку собираться на работу. Сегодня с собой буду брать пряжу на второй носок. Пока не пришла у меня пряжа на кайму, хочу этот носок закончить. Здесь такой довольно, не то чтобы сложный, но просто не запоминающийся узор, который, лично у меня он в голове не откладывается. Мне нужно постоянно держать перед собой схему и постоянно еще и пользоваться счетчиком рядов, потому что мало того, что узор не запоминающийся, нужно еще определенное количество рапортов провязывать там в паглинке. И вот здесь в мыске я тоже для себя запомнила определенное количество рапортов, которые мне нужно будет повторить. И, соответственно, мне нужно будет постоянно счетчиком рядов пользоваться и держать перед глазами схему. Поэтому я не хочу этот процесс оттягивать. Хочу его быстренько завершить до того, как у меня придет пряжа, чтобы уже спокойно носочки на июнь пока отложить и заниматься чисто только каймой. Я прям, извините, прям очень сильно рассчитываю закончить вот за ближайшее время эту кайму. Пока у меня приехала мама мужа, она швея у меня профессиональная. Я очень сильно надеюсь, что за тот небольшой срок, что она у нас вот пока еще не уехала, я успею все это закончить, довязать, чтобы она мне пришила эту кайму вот, собственно, к льняной основе, потому что я и шить это вообще в разных вселенных, вот прям в разных, даже что-то руками там зашить, это для меня довольно большая проблема, я не знаю почему, мне это не интересно, и у меня это не получается вообще от слова совсем. На машинке шить это, вообще нет, сразу прям нет. У меня ровная строчка просто на протяжении там, я не знаю, 40 сантиметров. У меня не получится, это проверено, это 100%. И поэтому мне нужно, чтобы мне сделал это кто-то, кто умеет это делать, свекровь умеет. Я прям очень сильно надеюсь, что у меня успеет прийти пряжа, я успею довязать, пока она здесь. Потому что если нет, то придется идти в ателье и просить это сделать там. Вот. Так что вот так, вот такие у меня пока дела на данный момент. Побегу я, девчонки, собираться. Мне еще нужно вкатить еще, наверное, дозу нафтизина, чтобы хоть как-то дышать. Так что ладно, я побежала. Девчонки, привет. Уже следующее утро. Я опять отекшая с утра. Все по той же причине. Аллергия меня не отпускает. И не отпустит до конца лета. Уже известно по собственному опыту. Но, собственно говоря, давайте быстренько, потому что мне нужно собираться на работу. Я вам покажу, что я доделала. Во-первых, я пришила пуговку. И эта работа все полностью на 100% закончена. Я вам уже ее подробно показывала, поэтому все. Дальше носочки кофейные у меня высохли. Я сняла их с блокаторов и практически ничего не поменялось. Они не вытянулись, особо не расправились. Все осталось то же самое. Вот. Но самое главное, это нужно вам показать продвижение за вчерашний день. Как я и говорила, я собиралась вязать второй носок по мастер-классу Ragnar Socks. И, собственно говоря, вот так у меня отвязалось. Наконец-то. Я не знаю, с помощью каких богов я запомнила этот узор, что удивительно. И уже могу вязать без схемы перед глазами. Неужели, да, к концу второго носка. Наконец-то запомнила. Вот.
все это полностью у меня отвязано за вчерашний день, с учетом того, что у меня вчера было очень много работы, и даже один телефон пришлось взять домой, чтобы доделывать его дома. Вот, собственно говоря, такие продвижения, это очень-очень даже неплохо. Сегодня буду довязывать, скорее всего, закончу. Это не точно, но во всяком случае я его беру с собой сейчас на работу, чтобы закончить мысок. Здесь у меня уже на том этапе, когда у меня вывязываются вот убавки клиноподъема. И вот, собственно, это все. Больше я пока ничего не вязала. Беру с собой этот носок. Надеюсь, что закончу его на работе. На всякий случай взяла еще с собой так вот моя сумка, с которой я хожу на работу. Взяла еще с собой мотивчики для пледа свои. Но не знаю, доберусь ли я до них. Потому что узор очень такой мелкий, носок большой. Потому что он у меня вяжется на 43-44 размер. Не знаю, успею ли что-либо еще повязать или нет. Но, во всяком случае, я взяла. Вот. После того, как довяжу эти носочки, вернусь к своей футболке, которая у меня так и не продвигается. Вот здесь вот в уголочке стоит. Буду вязать ее и, наверное, на нее потрачу все оставшееся время, которое мне осталось до прихода пряжи на кайму. А как только придет эта пряжа, то все, возвращаемся к кайме и в срочном темпе ее довязываем. Вот. Ну все, я побежала наливать холодной водички в бутылочку и пойду на работу. До следующих включений. Всем пока-пока. Итак, девчонки, у меня не получилось подключиться в субботу вечером, у меня не получилось подключиться вчера в воскресенье. И, собственно говоря, у меня просто один за другим были гости, только вот уходят одни гости, приходят другие, и ни на вязание, ни на что-либо другое время у меня, если честно, не было на этой неделе, поэтому, несмотря на то, что эта неделя началась вроде бы неплохо, вроде бы даже были готовые работы, а именно носочки и кошечка, давайте я вам еще раз их покажу, раз уж больше показывать особо нечего. Так, вот такие вот у меня носочки связались. Вот такая вот кошечка замечательная связалась. И вроде я думала, что неделя будет довольно-таки продуктивной. Особенно с учетом того, что я не вяжу кайму на этой неделе. Потому что мне идет пряжа. Кстати, снова, видимо, мое везение какое-то сработало. Либо, я не знаю, у Озона есть какой-то список, в котором отмечается те, кто работает в Wildberries или когда-то работал, потому что мне снова перенесли, доставку на пряжу. Причем так интересно, мне переносят доставки только на пряжу. Вот что угодно я другое могу заказать, все нормально, вовремя в срок придет. Но как только я заказываю пряжу, это начинается просто какие-то бесконечные, я не знаю, бесконечная борьба за мои моточки, которые мне никак не могут прийти, потому что... В общем, я должна была получить эту пряжу вчера. Мне сначала перенесли на 8 доставку, потом перенесли на 9. Сегодня мне пришло уже сообщение, что доставка переносится на 10. Ну, в общем, я думаю, что снова мне, как и в случае со Швейторг Дианой, я буду ждать эту посылку в вечность. Ладно, не суть. В общем, я не вязала кайму, поэтому я думала, что вот я, значит, на этой неделе быстренько завершу все свои остальные проекты. Во всяком случае, постараюсь максимально их продвинуть. Не тут-то было. То жара невероятная, то аллергия, то, бесконечные гости. Мне не дали не сделать ни того, ни другого. Но, тем не менее, у меня есть еще одна готовая работа. А именно вторая пара носочков. Вот такие вот на этот раз. Еще раз расскажу, что это по мастер-классу Рагнар. Вот такие вот носочки с вот таким вот обалденным узором, который мне просто безумно нравится. Естественно, что я здесь использовала только узор, пятка, все вот это. Я вязала как обычно. Вяжу, потому что я уже зареклась вязать те пятки, которые мне не нравятся. Потому что, девчонки, жизнь одна, нужно ее жить в удовольствии. И вот лично для меня вязание того, что мне не нравится, это прям большая проблема. Поэтому я вяжу так, как мне нравится, так, как я хочу. И неважно вообще ничье мнение по этому поводу.
Вот. Так что вот такие носочки у меня еще одни готовы. Они довольно большие. Это должен быть 42-43 размер. Я пока их не блокировала. Хотела вчера, но, если честно, у меня последние гости вчера ушли в 22 с чем-то. В общем, я уже никаких сил у меня не было на то, чтобы что-то там стирать, блокировать и тому подобное. Я отложила это на сегодня. Сегодня вот закончила с домашними делами. Сейчас закончу со съемкой и монтажом видео и буду их стирать и блокировать. И получается, что это третья готовая работа на этой неделе. И по готовым работам это все. Потому что, больше у меня не было времени вязать. Единственное, что я еще повязала, это вот такие вот мотивчики. Если вы помните, я вяжу плед из пряжи Картопу Lotus. Это 100% антипилинг акрил. И я даже не помню, сколько у меня мотивчиков таких связалось. 3, 6, 8. В общем, эти мотивчики у меня связались за вечер субботы, когда я смотрела очень-очень-очень длинные видео на YouTube, и вот понемножку вязала. Простите, девчонки, я просто задыхаюсь. Аллергия не дает мне дышать нормально. Не помогает вообще ничего. Вот такие вот, значит, мотивчики у меня еще связались. И еще что у меня по вязанию. Еще я немного продвинула свою футболку. Я стараюсь аккуратно, чтобы не спустить петли. Вот так сейчас это выглядит. Вот столько у меня провязано от проймы. Я уже почему остановилась? Потому что мне нужно прикинуть еще, сколько мне примерно до углубления на горловину вязать. И кроме того, мне нужно пару видосиков, наверное, посмотреть на эту тему, как это красиво бы сделать, как это красиво вывязать. Вот. Я пока еще думаю насчет того, какая будет горловина, V-образная, круглая. В общем, это надо мне пару видосиков посмотреть, как это делается, как это сделать аккуратно и красиво. В общем, тут еще надо разбираться мне будет. Вот. И, собственно говоря, по вязанию это все. Единственное, что еще я вам хотела, связанное с этой тематикой, показать, это, во-первых, вот такую свою покупочку. Я, наконец, купила вот такую корзинку в фикс прайсе. Я такую корзинку покупала для Светы, потому что она ей нравилась, но у нее в фикс прайсе не было. Похожую, вернее, корзинку. Покупала такую для Лианы, но почему-то никак не могла купить для себя. А мне, на самом деле, визуально очень нравится. Мне кажется, что довольно эстетично здесь будут моточки смотреться. Хотела ее себе, но все никак не могла ее купить. И вот, наконец, приобрела. И, в общем, все. С покупками разобрались. Дальше. Дальше я с вами хотела поговорить по поводу спиц. В последнее время, если вы смотрите меня, вы знаете, что я носочки начала вязать тоже, как многие девчонки, Magic Loop, хотя всегда была сторонницей чулочных спиц. Но вот нашла для себя те спицы, с которыми Magic Loop в носках мне удобен, а именно концепт by Катя. И с ними тут на моменте вязания последних моих носочков, вот этих вот Рагнар, обнаружилась такая ерунда, что у них уже протерлось покрытие. Я почему их сейчас кручу? Потому что пытаюсь найти. И, возможно, как-то вам показать. Наверное, на камеру это не очень хорошо будет видно. А может быть и видно. Вот так, наверное, видно. У них вот в этих местах прям очень здорово стерлось покрытие. И на самом деле это проблема, потому что это мешает. По этим местам пряжа скользит гораздо хуже, чем по вот с тем, что еще с покрытием. Я, конечно, представляла, что спицы изнашиваются. Хотя вот именно так, чтобы слезало покрытие, именно спицы у меня пока еще не изнашивались. Это первый. Кроме того, я их купила не так, чтобы давно. Может быть, месяца 2 назад. И при этом уже все. Как бы я не считала, сколько пар я на них связала. Но, например, вот... Где мои спицы? Вот эти. Вот на таких спицах я вообще, например, очень-очень много пар связала. И покрытие нигде не сошло. Хотя это самые простецкие спицы. Там буквально за 50 рублей комплект. И как бы ничего с ними не случилось, нигде не покрытие, не слезло, ничего вообще.
А эти довольно-таки не дешевые. 1000 с чем-то они вроде стоят. Во всяком случае, я за столько покупала. И вот они буквально за пару месяцев у меня потеряли товарный вид. И, соответственно, в качестве тоже ухудшились. Потому что многие девочки говорят, что снявшееся покрытие не мешает. Но я прямо заметила, что пряжа на этих местах двигается хуже. Она как бы, застревает, по-другому не сказать. Именно на вот этих вот протершихся местах. Вот. Но, тем не менее, мне очень нравится вот эта лесочка. Безумно она классное вязание. Мне нравятся кончики. Спицы классные, если бы не вот это все. Поэтому я себе, скорее всего, точно такие же еще закажу. Вот. И на этом, к сожалению, величайшему моему, по вязанию у меня на этой неделе все. Больше ничего не вязала. Вот так вот получилось. И, собственно говоря, на данном моменте все, кто смотрит только о вязании на моем канале, могут отключаться. Потому что мне осталось сказать только по тем книжкам, что я читаю на данный момент. Вот. Во-первых, в прошлом видео мы с вами... Я, немножко говорила вот об этой книге. И тут, собственно говоря, могу только сказать, что, дочитав ее, я полностью остаюсь при том же мнении, что была на ее начале, и на том же мнении, которое говорила в прошлом своем видео, о том, что эта книга очень-очень нудная, душная и скучная. Из нее мог бы выйти либо классный мистический триллер, либо неплохая такая работа, именно серьезная, нон-фикшн. Но не получилось ни того, ни другого, ни серединку на половинку, и получилась душная фигня. Мне не понравилось, прям, я не знаю, я бы не стала ее советовать никому, потому что тому, кто любит что-то такое мистическое, загадочное, интересное, здесь не будет никакой мистики. Вернее, так, будет не до мистика, не до интрига, а тем, кто любит серьезную литературу, здесь вот это не до мистика будет мешать. Вот. Поэтому книга, на мой взгляд, не стоит того времени, которое тратится на ее немалое количество страниц. Зато абсолютно неожиданно книжка, от которой я ничего не ожидала, вот это вот, это Наоми Новик «Чаще». Мне очень-очень нравится. Я ее прочитала вот буквально за субботу, при всех делах, при том, что я еще работала. Я прочитала уже практически половину. Я на 268 странице из 630. То есть, половину как раз-таки я прочитала. И мне, на самом деле, очень нравится. Вполне себе неплохо. Я раньше не слышала вообще ничего об этом авторе. Вообще ничего не слышала об этой книге. Но, тем не менее, это такое довольно-таки интересное фэнтези. Давайте я, наверное, вам прочитаю аннотацию. И те, кто интересуется жанром фэнтези, возможно, вы обратите внимание на нее. Так, сейчас. Прежде всего я вытру нос. Так, видите? У меня салфеточки сложены. Я надеюсь, вы мне это простите. Потому что, девчонки, я так устала от аллергии, вы бы знали. Ладно, вернемся к книжке. Польния. Чудное королевство. Здесь текут хрустальные реки, высятся старые горы, трубадуры воспевают подвиги героев, а в старых башнях живут волшебники. Тут и там по долине разбросаны уютные деревушки. И их жители каждый день поджидают то, что хуже самой смерти. Чаще. Агнешка выросла рядом с ней. Она не знает, что живой лес не Она знает, что живой лес не щадит никого. Чаще завлекает людей силой или обманом. Она посылает к своей границе огромных ходульников, мерзких тварей, ворующих даже детей. Тот, кто побывал под ее покровом, либо не вернется, либо никогда не станет прежним. Он лишится воли, и в сердце его навсегда поселится порча. Жертвы чаще хуже прокаженных. Они становятся такими же хитрыми и жестокими, как то, что поработил их. И только дракон, таинственный маг, может сдержать ее и спасти деревню Агнешки. Но за свою помощь он назначил слишком высокую цену. Вот. Я бы не сказала, что аннотация прям очень сильно отражает сюжет, но надеюсь, она вас заинтриговала, потому что книга на самом деле довольно-таки неплохая, она стоящая, в ней есть огрехи. Причем, наверное, многие из них я списала бы именно на перевод.
Он тут неплохой, я не скажу, что он плохой, но все-таки мне кажется, что в оригинале было немного не так. Некоторые нелогичности, связанные именно с построением фраз, ощущается. Плюс есть небольшие недостатки редактуры в виде ошибок, опечаток, пропущенных запятых. И даже в одном месте я заметила пропущенное слово. То есть там по смыслу должно стоять слово, но его там нет. Вот. Но в целом, в общем и целом, книга неплохая. Мне пока нравится. А я прочитала уже половину. Это прям неплохой признак. Вот. И на этом, собственно говоря, все. Больше мне вам сказать нечего. Больше ничего интересного на моей этой неделе не произошло. Я надеюсь, что вам хоть чуть-чуть понравилось. Я надеюсь, что вам хоть чуть-чуть было интересно. Также я по-прежнему прошу вас оставлять под видео свои вопросики, которые я тщательно записываю, сохраняю, и на которые когда-нибудь, когда наберется достаточное количество этих самых вопросиков, я сниму отдельное видео, которое, надеюсь, будет вам интересно. А на этом все. Будем прощаться. Всем до новых встреч. Всем пока-пока.